вами Артем, игрушка. Сегодня у нас будет новый ролик по МСМ. Сегодня мы с вами выведем двух новых монстров. Но перед тем, как начать просмотр пушечного ролика, поставьте лайк, напишите комментарий и подпишитесь на канал, если вы этого еще не сделали. Ну и первый монстр у нас будет на острове Холода. Это новый редкий монстр. Вот. У меня уже на острове Холода 8 редких монстров из 18. Сейчас мы выведем с вами 9-го монстра. Напишите в комментариях, как вы думаете, кто это. Недавно была акция на редких и эпических эфирных монстров, поэтому вы думаете, догадались, кто это? Это редкий сварливер. Давайте это заскриним. Вот, кстати, интересный факт: у обычного сварливера 2 пары крыльев и 1 пара рук. У редкого сварливера 3 пары крыльев, а у эпического сварливера, по-моему, 1 пара крыльев и 1 пара рук. Вот, давайте же мы его разместим вот так вот. Я ему уже даже тут место нашел. Вот, рядом с обычным сварливером. 375 тысяч опыта. Бабах. Давайте посмотрим его радости. На первом уровне он уже приносит 28 тысяч. Продается он за 1 миллион, но мы его продавать не будем. Покупаем ему все радости, которые только можно. Вот, поставили дерево. Башня Бабы Яги. Так, куда бы ее поставить? А пусть давайте вот сюда. Все. Мы купили радости сварливера. У него есть какая-то еще секретная радость. Вот. Я не знаю, что это за радость. Давайте мы ему поставим дорожки. Вот, как вы видите, у меня над каждым монстром стоят дорожки. Вот, и над ним тоже будут стоять. Так, а как он выглядит в спящем состоянии? Давайте мы его прокачаем на 10 уровень. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Качаем сварливера редкого. Вот такой вот он большой у нас получился. Ну, поет он, в принципе, так же, как и обычный. И второй монстр у меня новенький. Вот, сейчас вы увидите его. Ой. Опять рекламка нам немножко помешала. Вот. Давайте не будем отвлекаться от сегодняшней темы ролика. Второй монстр. Он у нас на огненном оазисе. И попробуйте написать в комментариях за пару секунд, кто это. И правильно, это же чехарда. Давайте-ка делаем сразу скрин. Ее еще называют двустволкой. Вот некоторые. А не чехардой. Мне осталось на этом острове из обычных только уталапа. Так, где же бы ее разместить? Давайте где-то мы ее вот тут вот разместим. Выполнили бы задание. Получили 3 реликвии, 50 тысяч монеток. Давайте мы ее тоже вкачаем на максимальный уровень. Поставим ей радости, дорожки. Ну как на максимальный? Только на 10-й я ее решил прокачать. Так, радости, Савеникс у меня есть. Огненный кактус поставим. Песню чехарда я не слышал. Ой, ванна фонтана, это, по-моему, не мое. Давайте послушаем песню чехарды. Мы ее вот так вот отставим. Вот сюда. Но песня у чехарды очень долгая, очень классная. Мне нравится ее песенка. Так, звук давайте сделаем потише. А то сейчас тут супер громко будет. Вот поставим ей красные дорожки, потому что на левой стороне у меня такие вот бирюзовые дорожки, на правой стороне красные, а по центру у меня зелененькие. Вот у меня такая стилизация тут.
ставим дорожки на те клеточки, где чехарда живет. И можно будет уже с вами заканчивать ролик. И да, я еще хотел купить это дворец. Блин, забыл, как он... Ну, короче, дворец это... точно, дерево единства. Вот я хотел купить сюда дерево единства, чтобы радовать чехарду и остальных монстров. И я тут буду еще делать ферму чехарды. Вот. Ну и можно поставить аватарку чехарды. Либо редкого сварливера. Заходим в здание. И ищем дерево единства. Вот оно тут. Так, ставим его куда можно. Вот давайте его сюда поставим. Опять реклама. Тут много кто чем порадовался. Вот хотя у меня тут украшений вообще, ну, почти нету. Так, давайте мы поставим, в принципе, аватарку. У меня тут стоял редкий харамень. Где же у меня тут чехарда? Ладно, давайте поставим редкого сварливера. Теперь у меня будет стоять на аватарке редкий сварливер. Ну что ж, вот так вот получился ролик. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Пишите в комментарии. Нажимайте на колокольчик, пишите в комментариях. У вас есть ли редкий сварливер и редкая чехарда? Ой, какая редкая, обычная чехарда. Всем удачи, пока-пока, пока.